Сейчас посмотрим, как ныряют удочки. Быстрее будет. Прям видно, как они плывут под водой. Ну почему-то она не идет ко всем. Просто она, наверное, греется. Не знаю.
пригрелась, наверное. На солнышке. Но все плавают, а она не плавает. Наверное, просто пригрелась. Какие-то крылышки. Смотри, какая лошадь. Класс. Да ладно. Не пугает. Ой, я делаю. Напугался. Ой, Нет. Ой, опять. Нет, стой. Стой, ты же маленький. Ты его убьешь. Он же еще маленький. Не кидай. Не кидай. Чтобы рядом маленький. У меня есть хлеб. Нет, нельзя. Ну я пойду голубей. Я только руку делала, но вот там. Да возьми по головке погладь. Если не надо, да, ничего она. Не делай так. Не делай, девочка. У нас хлеба нет, это как жалко. Они хлеб. Хлеб. Там колбасу оставьте. Я им давала, они не хотят. Думал. Смотри с этой стороны. Да, вот это вот пошла. Он еще и кричит на меня. Плюет. Иди. Тяжелый? Девочки. Давай, давай. Ты можешь идти? Ну, тот тёнок отошел, когда ветеринар его повалил пресной водой. Надо его Сказал, что у некоторых засталиваются уже. А, на понятно. Ну, что Они соленая вода, катаются да? Постоянно, и у них могут суставы засаливаться. попробую на воду посадить. Он уже хочет идти. Ой, это такого кто не знает. Нет, мне кажется, ему нужна тоже пресная вода. Как это клеит? Но он не хочет в воду. Ну, не соленая. Ну вот, тут так же точно. Ой-ой. Ой, да бывает. Боевой шов. Саша, иди сюда! Быстрее! Что, Маша, пойдем уже? Или еще будешь тут? Пойдем. Пошлите. Ну, все нормально. Надо просто нам вообще не соленая. Так нет, она морская. И он из нее выбирает. Бабушка его надо в воду. А он сам зайдет. Они, Смотри, он точно так же делает. они пойдут, они просто выходят отдыхать. Ну, тяжело в воде, и они отдыхают. Они отдыхают, пускай. Пойдем. Они же там куча Не хищников. отдыхаем. Бабушка, пошли. Пойдем. Вот. Молодец, плыви, плыви. Просто взбодрите его чуть-чуть. Оказывается, он здоровый. Перенос и пресная вода помогут. Перенос, если ты его поднял, то... О, тот же самый этот. Ой! Смотри, что он сделал. Что плавает.
Нет. Оказывается, он живой. А я-то перепугалась. Оказывается, он живой. А я перепугалась. И тебе какие-то люди несут. Да. В воду. Давай, плыви тоже, давай. Да, одна сразу. Не разлеживайся. Поскорее бы уплыть. Этот шустрее плывет. Да. Чайки все равно Но он быстрее побольше. плавают. О.